Ребят, всем привет! И сегодня мы вам покажем и расскажем, как заводить мотоцикл Иж толкача. Существует два способа. Первый способ заключается в том, чтобы выжать, стоя на месте сцепления, включить вторую либо третью передачу, толкнуть его, растолкать до нужной скорости и плавно опустить сцепление. Тогда мотоцикл заведется. Есть второй способ, которым заводим мы. Это без помощи сцепления. Бежишь на ходу, включаешь скорость сразу, третью, или вторую, и мотоцикл заводится. Сейчас мы покажем вам это видео. Он запрыгивает.